Всем привет! И сегодня будет вопрос-ответ. Как ты относишься к Роблоксу и Кипу? Роблокс я не очень люблю, а Кипу нормально. Ты любишь фурик? Да. Ты знаешь Роблокс? Да. Роблокс. Ты знаешь квадратку? Да. Правда, что у тебя на канале будет подписчиков? Да. Почему ты захотела перса в виде кота? Я не знаю, я из-за моей кошки Лёли так решила сделать. Ты хотела на рисование, чтобы научиться рисовать? Нет. Ты смотришь хоррор-игры? Да. Ты в квадрокоптер? Я не знаю, что это такое, если честно. Сколько у тебя времени займет на одно видео? Где-то 15-20 минут. Как у тебя дела? Нормально. Когда покажешь лицо? Я уже показывала в своих старых видео твое имя. С какой игры ты начала играть? Я не знаю, я телефон получила где-то 1 или 2 года назад. Какую игру ты любишь больше всего? Боже, мило. Кэнджамп, Among Us и Майнкрафт. Ты играешь в Roblox? Нет. Сколько тебе лет? 9. Ты учишься в университете или в школе? В школе. Ты играешь с компа? Иногда. Немного опоздала. До скольки ты не спишь? Ну, если у бабушки, то где-то от 1 часа до 2. А если дома, то в 10 ложусь спать. Когда ты начала снимать YouTube? Вон, 25 февраля. Скоро днюшка канала. Вопрос 3. У тебя день? Да. А так, всем спасибо, что задавали мне вопросы. Всем пока.